Здравствуйте! С вами телепрограмма «Точка взаимодействия» и журналист Олег Желнин. Наша телепрограмма рассказывала о ситуации в городе Якутске по улице Матросова, 2. Там состоялась выездная комиссия под председательством первого заместителя правительства Якутии Кирилла Бычкова. И тема была «Государственная земля и как она эффективно используется». Суть проблемы была проста. Общественник Сергей Хромов, инвалид первой группы по зрению, обратил внимание, как используется государственная республиканская земля. Ответственность за нее несет Министерство имущественных отношений Якутии. И на сегодня там, как оказалось, работают коммерческие предприятия, построены самострои и нет даже межевания данного участка. Мы получили протокол по данной комиссии. Как видим на экране, этот протокол касается тех действий, которые необходимо будет провести до августа месяца. Но особенно нравится пункт «Обратить внимание на эффективное использование государственной земли» и указаны кадастровые номера этих земель. Мы сейчас находимся на Матросова, 2 в городе Якутске на протяжении уже почти 4-го года. Мною совместно с органами власти здесь проведена большая работа. И выявлено следующее, что на государственной земле, здесь в квартале 122, где запроектирован многоквартирный дом в зоне Ж6.2, ведут свою коммерческую деятельность незаконно. Коммерческие предприятия не платят налоги, не платят земельную аренду, не платят ничего, никому. Государство не имеет 0 рублей. Зато получает сверхприбыль. Просто покажите, пожалуйста, вот сейчас. Сзади стоит техника. Она заходит сюда круглосуточно. Большегрузная. Вон стоит арочный гараж, куда входят одна за одной машиной. Благодаря отдельным членам правительства, которые обратили внимание на данную сложную ситуацию, на данный момент, в течение, можно сказать, короткого времени, за 2 месяца, аварийное здание 52-го года постройки демонтировано. Вот мы сейчас видим чистую площадку. Часть земельного участка освобождена, но освоение данного земельного участка до настоящего времени невозможно. И еще по некоторым причинам. Составлен протокол, который подписан Кириллом Евгеньевичем Бычковым. Сроки указаны до августа месяца 2023 года. И у меня пожелание руководству нашей республики, так как 1 марта начинается строительный сезон, вот сократите, пожалуйста, это до ближайшего времени исполнения, потому что весь регламент, который прописан, он очень растянут. Эффективное использование этих земель, конечно, это задача государства. Но тем не менее, рядом с этими участками располагается база одного из ведущих застройщиков города Якутска, АО «Якутпромстрой». И «Якутпромстрой» предлагает провести там масштабный инвестиционный проект. Мы связались с заместителем директора акционерного общества «Якутпромстрой» Ларисой Панковой. Что может произойти с этим участком, если появится там инвестиционный проект? В данном случае мы рассматривали этот участок с точки зрения масштабного инвестиционного проекта в рамках решения проблем обманутых дольщиков. Реализация такого масштабного инвестпроекта без аукциона по земельному участку, потому что строительство жилья по Земельному кодексу Российской Федерации возможно только если земля получена через аукцион. В данном случае решение вопроса через масштабный инвестиционный проект землю можно получить в аренду без аукциона. То, что привлекает, допустим, наше предприятие. Но там идет речь о том, что должны быть тогда перечислены денежные средства в фонд, который решает проблемы обманутых дольщиков. Это не менее 40 миллионов. В данном случае этот сам участок площадью в 3,5 тысячи квадратных метров, он наиболее подходит для строительства жилого дома. У нас имеются на нашей территории сети, которые можно с минимальными затратами подключить, поэтому мы, в принципе, когда к нам пришли, что, допустим, в данном случае общественник
к нам Хромов пришел и предложил, что освоить этот земельный участок, мы сказали, будет земля, мы готовы. Начались проблемы, что для того, чтобы убрать самовольную постройку, это нужно пройти через судебные инстанции. Значит, они нам сказали, что МИЗО сами могут расторгнуть. МИЗО сказали, нет, они должны отказаться. Так произошло 3 раза, и мы сказали, что давайте вы проблемы по земле решите, а после этого мы со своим проектом, который у нас подготовлен, под нему подготовлен бизнес-план, мы обратимся, подадим заявление на то, что вы, значит, рассмотрели наш проект. Будет ли это масштабный инвестиционный проект или не будет, решать государству. Но то, что явно данные земли государственного назначения используются неэффективно, это факт. Сейчас утверждается генеральный план города Якутска и залог с такими названиями улиц, как Гастелло, Красноярова, Матросова, думается, заслуживает других строений, которые сейчас там существуют. И поэтому надо обратить внимание на застройку залога, потому что по генеральному плану застройка залога будет вестись частными застройщиками. Но на сегодня государственные органы власти достаточно неэффективно работают с частными застройщиками. У нас нет активной помощи со стороны наших государственных органов, помощи муниципальных органов, помощи застройщикам. Да, рассматривают предложенные проекты, которые приносишь, допустим, на согласование, да, и то куча вопросов. А то, что при этом застройщик столько средств и сил вложил для того, чтобы выкупить эти разрозненные участки, у нас даже получается, что ты, выкупая земельные участки, а у них, начиная от 300 квадратов там, до 800 квадратов, ты даже не можешь их объединить, потому что у них разное право. И когда начинается вот объединение всего земельного участка, очень много вопросов, которые не урегулированы. И очень тяжело регулируются. Плюс очень тяжело решаются вопросы с проездами, подъездами. У нас на сегодняшний день, например, в Залоге нет проектов по дорогам, по улицам, которые существуют. Соответственно, даже отметок нет. На какой отметке они должны быть? Потому что проектов нет. Конечно, тяжело застройщику. А еще ему надо на все получить технические условия, а это тоже получается технологическое присоединение, все выливается в миллионы. А это все на этапе начала только строительства. То есть у него должны быть еще собственные средства, порядка 50-70 миллионов, мало того, что он должен выкупить где-то там в пределах 100 миллионов, еще он должен иметь собственные средства, чтобы начать строительство и выполнить объемы, потому что так как высотное строительство, оно у нас идет по долевому строительству, а это на сегодняшний день только через эскроу счета, то есть каждый проект финансирует банк. А банк начинает рассматривать и на выдачу кредита только когда ты вложил уже 15% от стоимости бюджета проекта. Вот от него 15% ты уже на тот момент, когда заявляешься в банк, ты должен выполнить. У тебя должны быть все технологические заключены договоры на техпресс. А как только ты заключаешь договор, ты уже обязан по графику начать платить ресурсникам по договорам техприсоединения. Мало того, что этот застройщик должен иметь положительный баланс, у него не должно быть убытков, у него не должно быть задолженностей перед бюджетом всех уровней. Только тогда тебя банк рассматривает как застройщика, которому дадут кредит. А кто у нас на сегодняшний день из наших частных застройщиков готов вложить собственных средств 500 миллионов, чтобы не брать кредит банка? А вообще должна быть хорошо продуманная, выработанная, а самое главное для понимания застройщиков градостроительная политика. Что от нас хочет увидеть город?
администрация от застройщиков. У каждого свое видение. Но при этом политика администрации должна быть единая, и это все должны понимать. А для этого застройщиков нужно почаще собирать. Для этого нужно проводить семинары для застройщиков. Для этого нужно разъяснять градостроительные политику, изменения, которые вносятся. Потому что застройщик – это организм такой, да, который работает в законодательном поле со всеми законами. Потому что у нас и трудовые, и градостроительные, и земельные, и гражданские, мы должны знать все. А департаменты, вот департамент градостроительной политики, один закон. Агентство земельных отношений, один закон. Департамент жилищных отношений, жилищный кодекс, один закон. Они его настолько хорошо должны знать, что они должны помогать застройщику и говорить: ребята, вносятся изменения, грядут вот такие-то изменения, давайте, успейте подготовиться. Давайте вот эти вот изменения, которые будут, рассмотрим, как лучше вам. Этого же нет. Налоговое управление. Раньше, когда ты приходил, на тебя смотрели, как ты не заплатил, ты обязан, ты должен. Ты вот изначально ты виноват в чем-то. Сейчас отношение какое? Ты приходишь, чем вам помочь? Давайте разъясним, давайте посмотрим, давайте посчитаем, давайте мы вам заполним. То есть должно измениться отношение к застройщику. Вот вы там есть, потому что есть мы, которые строим. Если нас не будет, вы зачем? Есть конечный потребитель, гражданин, которому нужна квартира. Дальше есть тот, кто квартиру построит. Дальше, не впереди, а дальше есть те, которые должны помочь, чтобы застройщик мог построить, и чтобы гражданин получил комфортное, нормальное жилье. Столица Якутии должна стать самым лучшим городом на вечной мерзлоте. И поэтому надо обратить внимание на работу с частными застройщиками, исполнительной власти республики, так и столицы Якутии. Надо сделать так, чтобы в столице Якутии начался строительный бум.